Здравствуйте, здравствуйте, ребята. Я вот тут в новой деревне, это второй сезон выживания в деревне Майнкрафт. Вместе вон с теми жителями, которых тут очень много. Так, я, конечно, тут... Ну, у меня тут вообще мало всего. У меня еды вообще почти нету. Вот, морковка одна. Что тут выпадает-то? Ну вот. Вот. Вообще почти ничего не осталось. Только вот. 2 морковки, да там всего понемножку. Уже темнеется, блин. Ладно, я туда пойду. О, обычно тут в деревне такого нету. Так, железная дверь. Ой, вход только за лайки и за правильное решение примера. 35 плюс 15. Ой, какой сложный пример, блин. Так, 35 плюс 5, 40. 40 плюс 10, 50. Давайте пытаемся. О, есть. Так, что тут в сундуке? Так, не будем ничего расспрашивать. Ничего расспрашивать не будем. Пока рано расспрашивать. Нужно заставить вход. Ой. Я взял только один блок. Все, теперь 2. Так, где он мне? Вот так. Блин. О, блин, а. Зомби придут. Вот так, все. Вот так, все нормально. Все пойдет. Так, так, посмотрим в окно. В окна смотрим. Фух, так, никого нету. Так. Фух, так, давайте разберемся. Так, что тут у нас? Так, давайте вот это попробуем съесть. Я еще ни разу не ел такое. Я ел обычный арбуз, а сверкающие... Ой, я еще не голоден. Блин, жалко. Давайте вот это возьмем. Вон, золотое яблоко. Нифига. Так, подождите. Слышу паука. Очень рядом. Наверное, вон там за дверью. А пока ничего открывать не буду. Обойдутся, постою пока так. Так, блин. Вот. Вон прям слышала за дверью. Как будто вон там уже. Вот прям там. Вот там как будто. Фух, так, ладно. Давайте возьмем то, что нам надо. Странно. Лук есть. А стрел нету. Так, яблоки обычные есть. Я их сложу вот так. Кустики вот так. Кустики вот так сложу. Так, дальше. Дайте мне еще блоки. Блоки. Ну, одежду и меч у меня есть. Топор. Кирку, лопату. Ну, вот этих несколько штучек. Вот этого еще. Так, ну что, ну броня у меня такая слабенькая есть. О, вообще брони нет. Давайте оденемся. Я тут думаю, она, наверное, вся сломалась, пока я ходил. Что, зомби пока не видать? Не видать пока. Ладно. Уже ничего не слышно. Так, давайте наверх залезем. Раз у нас теперь кирка есть. Так, блоки есть. Блоки. Вы слышали? Ко мне лезут.
Блин, страшно, блин, как страшно. Никого не видно. Так вон, вижу первого. Не очень-то доброжелательного моба. Было бы у меня стрел, я бы сейчас ему бы запульнул. Ты ко мне ломятся? Ну-ка. Ой, я чуть не сломал блок. Никого. Никого. Ну и хорошо. Ну а давайте на этом тогда заканчивать видео. В первом видео я только зашел в эту деревню, не знаю, как следующее видео будет. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Пишите в комментариях, правильно я решил пример, но я думаю правильно, раз открылась дверь. Всем пока!